у нас вопрос по Mazda 3 2.0 мотор. Вот этот звук щелкает. На этой тачке, в самом деле, заменены шатунные вкладыши. Ну, вот сейчас был другой совершенно стук при наборе скорости. Но мы сейчас говорим про тот стук, который тоже очень похож на шатунный вкладыш. Как надо проверить, что это такое? Глуши машину. Берем утконосы, ну или что-нибудь пассатижи. После чего пережимаем шланг, который идет на вакуум. От вот этих заслонок вакуумных. Не заслонок, вернее, а соленоидов. Зажимаем и запускай. Оп, и звук исчез. Его нету. Отпускаем. И звук появляется. Знаете, что это бьет? Это бьет в коллекторе впускном заслонки. Они калашматят воздухом. Туда-сюда ее бьет. Все. Всем спасибо. Подпись, роспись, пальцы вверх. Пока-пока.